Звать меня Николай. Мне 76 лет. Пришел я к Борису Павловичу со следующими проблемами, которые у меня уже длится, длятся, ну, наверное, лет 20. Первое – это голова. Боли, ясность ума. После например, трех сеансов есть значительное улучшение явные, скажем так, положительные результаты, которые дают надежду, что все будет отлично. Вторая проблема – это позвоночник. Протрузии, боли постоянные, лечили в оксимеде. Некоторые, конечно, были улучшением моментами, проколят уколы, там неделька, вторая, третья, и потом опять возвращается. Сколько лет? Лет 20 уже, не менее лет 20. После сеансов, вот ху как говорят в народе, у меня совершенно позвоночник не болит. Третья проблема – это артроз коленей левый а на правой еще кроме этого есть надрыв связки. Левое колено абсолютно не чувствую, правое колено еще есть, остался дискомфорт немножко, но надеюсь, что все, будет, все пройдет. Внизу голеноскоп, там была травма у меня. Сколько, с, сколько лет? лет? Тоже лет 20, наверное. Значит, травма и перелом с переломом. Боль, боли не чувствую совершенно. Есть еще, ну, как бы выразиться, еще дискомфорт. Поэтому я еще раз пришел и надеюсь, что все будет у меня отлично. Так, я теперь, да? Ага. Я Людмила, мне 74 года, 75 лет. Значит, тоже пришла с большими проблемами. Были проблемы с головой, головокружение, тошноты, шум в ушах. Сколько лет? Тоже очень много. Лет, голов, головные боли лет 50. Я очень рано ощутила эти боли. Но тоже лечились и капельницами, и уколами. и всякими возможными таблетками, препаратами разными. Ну, не, улучшений не чувствовала. Но сейчас а, после... Шея грыжа у вас или что? В шее гри, грыжа и в позвоночнике грыжа, так, когда при обследовании. Значит, после проц... сеансов, значит, сейчас я себя чувствую намного лучше. Практически головные боли ушли головокруження нету. І значить шуби в голові теж ушли. Артрози у вас есть какие -то? Артроз Артруз, артроз в, в колінних суставах теж. Такое, що взагалі и розпухали ноги, і що не, не делали, основна процедури разные делали в оксимеді. и полы ничего капельницы. не снимало капельницы все при возможности при... лет 15. 15. 15. не меньше лет 15. но ну, да. ну, после вот трех сеансов мы были 3, прошли три процедуры этого лечения намного вообще легче колени фактически я не принимаю никаких мазей никаких таблеток боли удаляющих еще так чувствуется ну, вот, когда вот перегружу а так боли ушли значит кишечный тракт у меня эрозии в желудке и поджелудочная и печень все все было нарушено вот, я жила на таблетках в основном сейчас вот после тоже трех даже после первой процедуры я почувствовала сразу улучшение я бросила ни таблеток никаких препаратов не принимаю. И сейчас в настоящее время нормально все чувствую. поясница. поясница, вот была боль, поясница тоже лечилась, когда капельница все. Потом с, боль, ушедшим болями в коленях, у меня и стало легче на поясницу. Но сейчас вот немножко ну, перегрузки есть. Но я думаю, что все уйдет. А сейчас какие-то препараты вы принимаете? Ничего абсолютно. Значит, то есть Не сейчас вы уже можете жить без медикаментов. Без медикаментов, значит. да. Я вас понял. Хорошо, спасибо большое.